Так, а вопрос какой? секундочку, що за спросить? Чи дійсно зараз США почне тиснути на Україну, можливо, обмежувати допомогу, про яку ми на початку говорили, щоб Україна припинила обстріли? Ну, всадники, гора, садніки гора падає. Ну, ну, я б не сказав свої, всадники гора. Тут может два тут, да, трактовать можно и так, и так. То есть всадники гора, по сути, можно сказать, что, в принципе, это и происходило уже. Ничего нового, то есть нет нового mm -hmm. движения. Потому что карта горы, она говорит о том, что м -м, обстоятельства тяжелые, просто поняла? Очень. Или там еще карта джентльмен да, падает, то есть, типа и гора. То есть говорится о том, что, по сути, ну, Трамп на Зеленского не надавит особо. Не будет успеха иметь, понял? Давление Трампа на Зеленского. Давайте еще могу трактовать. А покажите мне отношения Трампа с Путиным мне. Письмо, общение есть, видишь, письмо сразу падает. Есть общение, есть контакт какой-то. Карта, став корабль. Хорошо, по-прежнему, покажите мне, все-таки Трамп нам друг или враг для Украины сейчас? Как вы это видите? Коса. Я. Терса и ключ. Откройте мне карту Луны. Секундочку. Дом и звезда. Солнце и башня. А, Зеленский. Секундочку. А Зеленский. Сейчас к Зеленскому отношение. Настоящее. Всадник. Ребенок. Ну, как понятно. Как Зеленскому вот, молодой парень. Давай я так скажу, да? Uh -huh. Дерево. Но все равно, видишь, типа карта дерева корни. То есть он как-то, конечно. Не скажу, что прям супер неплохое. Это неплохое отношение. Очень странно все. Но сам. А Зеленский как к носит. Это очень странно все. Кольцо. птицы. Ну, видишь, Зеленского все равно с ним мнение расходится немножко. Дорога. Но не, все равно неплохо, видишь, падает. Непогано по отношению до нас? Ну, смотри, то есть карты как это показывают? Они показывают, что он типа излишне безэмоциональный, бессердечный. Понял, там карта? Но, но при этом как бы он не падает врагом. Это, но ну, это очень странно все максимально. Я до сих пор не могу понять, понял эти карты? То есть я не понимаю до сих пор. Типа, что он безлишний, э, без, безлишный эмоциональный, бессердечный, но при этом как бы не падает, что он враг. То есть тут тоже очень... Может, какой-то он просто... Только характер где-то странный, может, какой-то, я не знаю. Хорошо, покажите нам, давайте так, хорошо, Трамп все-таки Украине помогает вообще. Ну, то есть, может, мы много чего не знаем, а понимаешь, мы много не знаем, наверное. Безумовно. Можно даже не Трамп пытаться, можно вообще США. Или мы получаем достатньо этой помощи от США. Но ну, опять-таки метод кнута и пряника. Как бы плетка здесь выпала, но при этом как бы и собака и дерево. То есть все равно как-то... Как я говорю, пиздит-пиздит. Угу. При этом все как-то пытается, там что-то где-то. Ну, что такое, тихоря может. Ну они уже делают так же в России, я не знала. Я даже уже об этом думаю, знаешь. Может как-то уже там пытаются Зеленский сами по себе. Где-то что-то это. это было а тут уже неплохо. Да, да, да. Да. Даже не буду показывать. Ну... Ну хотя тут карта Тучи, у нас тут как раз-таки про ракеты ПВО и так далее. Ну, карта Косы падает. Есть какой-то вопрос там действительно? То есть есть. Карта криси? Угу. Ага. Щось є таке. В плані про зупинки саме поставок. Чи зараз буде знайдена якась альтернатива поставки, скажімо, з інших країн, чи дійсно зараз буде трішечки скрутності? Сподіваюся, що так воно і буде. Ну, в принципі, ми правильно там нагадали ракети по Росії, там якраз тус тоді. Е, Тут карта хаос, да дом, і карта ключа. Тобто тут говор, говориться про те, що ми якось знайдемо вихід з положення і будемо своє робити. Все одно, коротше, у нас все буде працювати на експорт. У нас все буде своє. Все повністю, і це дуже круто. Я розумію, що треба часу багато для цього всього, але коротше, рано чи пізно у нас все задовбе. У нас і свої ракети будуть, і дрони, і навіть ядерка буде своя. Того ж не просто знаєш, це краще, ніж від когось чогось чекати. Це так. Ми чекаємо, це, але робить. Про що своє. ти так, говорила так, давно, що так ми тільки є. на себе можемо полягати. Да. Так воно зараз і є. Я впевнена, що ми зараз чекаємо там типу чогось, але під шумок робимо щось своє, розумієш? Я впевнена. І це правильно я вважаю. Маш, може щось хороше? Бачила. Ні. Чому... Так. Так. Да. Дійсно, що хороше було, то там сказали по ракетам по Росії. Да, но... Но, но не радует меня особо, потому что я знаю последствия потом. Э, по обменам до 10 июля должны... Там вроде гробы падали. То есть должны мертвых сначала вернуть. Все, что последними давали по этим вот э, предсказаниям, это мы говорили, что кого-то в Крыму убьют, каких-то генералов. Там реально так. сегодня будут какие-то новости. Так, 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 я читала. Угу. Да, мне там уже кидали, но я так это не выставляю. Меня чисто в группу только выставила, в Инстаграм не хочу. Что э, еще хорошего... Та нічого хорошого, що монастирський мені говорив про самоліт, но ну, це плохое. Угу. А що там вже за ЗС вибухнуло, я не поняла. Що там це пишуть? зараз? Зараз в мене пишуть? нічого не з'являлося. Кидали в Житомирській області, якийсь гриб уже там. До речі, дуже багато в мене питань, які стосуються Житомирщину, які зараз загрози. Мені не подобається Рог взагалі на іюль. Тобто, я коли криворог угу. настраювалася і там Мне глазами свечка. Сразу поняла, это что будет в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога? Но там как-то падало параллельно, что, может быть, что связано, типа, как повторят паутину какую-то. Что-то будет такое, типа, похожее. Типу, вже Росія буде на території України? Ні, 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 ми, ми, ми. А, ми повторимо. А вони, типу, обстріляють, да, що вот такое, но не знаю, мне как-то не нравится. И по Сумщине, когда смотрела, по Сумам тоже мне не нравится. Вот прямо показували ту же самую улицу, куда уже были прилеты, где люди загорели в этих автобусах. Вот ж же самое. Не знаю. Кто нас спросил? Про Житомирщину. Карта дерева. Птички. Тут карта падает, типа корабль, щип. Я думаю, что тут касательно. Во-первых, будет снова какая-то херь, связанная с этим, с Чернобыльской станцией, может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома. Опять Чернобыльской станция. Это июль. И может быть новости про. Там дороги выпали. Я думаю, что могут быть новости про наступление Ждановской области снова. Но я пока не вижу ничего такого опасного, прям чего-то. То есть могут быть какие-то новости. Может, какие-то дорогашники или что, типа, того или снова будут на, накаляться? Понял, накаляться, все, что белорусы собрали, там какие-то эти. Ну, забейте на это пока что. Кременчук останнім часом постійно під обстрілами. які прогнози для цього міста. Ну, по Кременчуку я вчора смотрела, типа, там я примерно розумію, куди они били, я просто не можу це говорить. Так. У них сильноправлено направлено было, типа, куди они били. Е -е, вот. Спеціально було сделано. Місцеві точно знають про я що. Я думаю, так. Да. Да. І прям це это з этого було. Те ж самое, що а, це... вони говорять про стара Константинов. Ну, я не можу mm -hmm. как бы, нічого нового ответить, потому тому що, зрозуміло, вони куди не б'ють. Що мені говорить? А, також просили подивитися Лубни, теж, Полтавщина. От, підписник казав, що самому йому постійно сняться сни про велику кількість ракет і шахетів над містом. Поки клевер падає? Ну, Карта ліси єдине, що карта ліси і карта серця, і нав... ключ це про народчиків. Тут конкретно про наводчиков говорится. Тут не говорится про обстрел, а про наводчиков. Очень много в городе наводчиков. Сердце и леса, и ключ еще падает. Которые сливают информацию. Вам бы наводчиками заняться. Ты станешь правда наибольшим обеспеченным местом в Украине. Так. Я не думаю. То есть, видишь, карта падает, э, хма, ну, клаудс, да, Хмары. Туча, я уже забыла, как на русском будут хмары. Хмары. Это приятно. Ты понял? То есть интересно, ладно. Короче, медведь падает, и карта якоря. Вот, нет. Нет, карта медведя, она уже покрывает. То есть она уже говорит о том, что у нас достаточно все равно будет защиты всегда в Киеве. Нет. Нет, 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 нет. А касательно. О, я ответила на два вопроса твоих. Про и ломы. Это фигня полная. Опять якорь, всадник. И снова, все равно, якорь, всадник и медведь. Нет, все равно найдется возможность Киев защитить всегда. Что Киев это столица. То есть я вот А какая вообще, какая область самая опасная будет, в принципе, в ближайшее время в Украине? А я поняла. Дом, звезда, и ключ, и крест. Ну, звезда у нас, если мы, если мы э, Таро миксуем с Ленорманом сейчас, то звезда это у нас Запорожская область, все-таки Запорожье. Что звезда она показывает именно атомную станцию часто? И карта ключа, видишь, падает. Короче, те места, там, там где у них есть сейчас ключ от города. То есть, по сути, Запорожская область, да, это Херсонская область, Харьковская область, Донецкая, Луган. Ну, все таки звезда я трактую, если это берем. я трактую это больше как Запорожье всегда. Звезда. именно да. На Киев звезда не выпадет. Но карта дома падает, потому что, ну, Украина – это дом. То есть это не на Киев конкретно, поняла, выпала. То есть по Ленорману от карта гор – это зап западная регион. Я уже поняла, что недавно мы раскладывали, выпала карта горы. Я думаю, что это? Что это за обстріл, такой? что это за гора? Е, Проигралась так, что на Запад летели все ракеты. То есть карта горы это уже, я уже поняла, Полінорману это Западная области, понял? Тут карта дома целая. А в Запоріжжі, що думаю. це, це наступ більший чи обстріли? Ну, я спросила просто про. Опасность. Да, То есть я не спрашивала спаичь, конкретно. Да, сейчас да, да, да. Да, да, не, не хвалю я обстрелы. Чатами хвалю я хвалюю, зараз просто. То есть оно в совокупности, наверное, как-то карты показывают. Все-таки вот так вот карты. Почему так может быть? Атомная станция? Поняла? То есть почему так может быть? Все-таки, наверное, карты это именно э, воспринимают. Ну, пока картные не снялись никакие. Сейчас. Ключ. Башня. Ну, гроб падает. Карта гроба. И карта, видишь, карта рыбы. Я думаю, что карта рыбы в Ленормане... Ленорман давно не брала, кстати, да, в прогнозы. Угу, карта да. рыбы в Ленормане в данном случае... Ну, смотри, если, допустим, в, когда я смотрю здоровье, я понимаю, что карта рыбы – это мочеполовая система у человека, да? жидкость, то тут в данном случае, я думаю, это все, же связано с... Ну, не знаю, что там есть в этой станции. Там же есть жидкость в ней. Фрейзер и так далее, как оно называется да. правильно, вот эти вот все. Вот с этим связано. Не единожды показывала. тоже уже какая-то проблема с какой-то консистенцией и жидкостью на станции. Утечка. То есть это может быть... но ну, это радиацию, наверное, показывают, понял? И угу. карта гроба. То есть всегда будет показывать, пока идет война, по атомной станции загрозу. Но я пока сны никакие не видела по атомной станции, я сразу скажу. То есть я, я просто уже всегда как себя успокаиваю. Я думаю, так, если же у меня, ну, если же мне, знаешь, там даже элементарно, когда к монастырскому недавно ходила, он сказал, что будет самолетом, самолет упадет, mm -hmm. да, какой-то упал самолет через три дня. То есть я думаю, что у меня хорошая связь с мертвыми. Если бы была какая-то реально загроза, прям жуткая от станции, пора бы уже было бы уезжать бы или что-то там предупреждать бы, я бы сказала. То есть я все равно жду, что если будет касаться жизни, прям я всегда успею выйти и людям сообщить об этом. То есть я на это реально рассчитываю, надеюсь. То есть пока я ничего такого не видела, и слава богам. Тобто, коли Чорнобильська станція була, вона приснилася зарані, пам'ятаєш? Так. так. Це було зарані. Вони дають подготовиться. Понял? Поэтому підготуватися. Ні. Ну хочеться вірити, що и не побачиш таких сільів. Я теж хочу вірити, що вони попереджають. Я вже так, навіть так. не знаю, але, блін, скільки мені вже показувало, скільки казали за три роки, я думаю, що все воно збувається. Мені здається, що мертві вони зарані скажуть точно. Это, ну, это уже прям проверено, понял. Они же как бы не враги мне, наоборот. Они за то, чтобы у меня все хорошо было. И, в принципе, ну, как бы у меня, у моих близких, и ну, я не знаю, считаю свою аудиторию своей семьей, поэтому я считаю, что моя семья, да, ну, у них тоже все хорошо должно быть. Я в это искренне верю. И меня, я, я знаю, всегда, я знала всегда, и всегда это мертвым говорила. И на Байковом тоже кладбище. Я знаю, говорю, что вы не предадите никогда. Вы не такие, как они, говорю. У вас, от вас нет узла и нет предательства. Я знаю, что они скажут мне про какую-то опасность смертельную. Если что-то будет, я выйду и заранее скажу об этом. Дай бог, чтобы я это не видела. И пока я не вижу атомной станции, пока ничего такого не снилось. Единственное, что нам вот это показывали, я уже просто говорила вчера, но я пока не разобралась с этим. Это вот эта семерка. Везде семерки, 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 семерки. Я даже вышла в эфир, мы там типа говорили, я не увидела там 17-17 было на экране. Ну, то есть, что, что такое? в чем эти семерки, в чем проблема. Я пока не разобралась, пока мне не показали ничего еще. Я так понимаю, там сейчас готовятся переговоры какие-то, наверное. Снова. Так, так. Да? Как раз там, видишь, как оно, то, что нам и падало, что там в начале июля, в кон конец июня, а к начало июля какие-то там будут уже движения по переговорам. Ну, это понятно, да, типа, что тишина такая была. Это переговоры, все. Все от переговора, видишь, зависит постоянно. Про ракеты, секундочку, да? Угу. карта ключа падает. Карта гроба, блядь. Ну, я не знаю, как потрактовать. Ну, и воздух. Да, и карта змеи, да. Да, ракеты. И крест. Самые худшие карты, которые могли быть, они выпали. Да, такое. И карта кольца. Карта кольца означает здесь, что они, сейчас у них такая тактика, то, что по карте что там мы это говорили. типа, я людям все говорю. Я еще до того, как новости вышли, говорила, что карта шута. А карта шута по стратегии означает, что, говорю, вы выходите из закрытий, ракета летит. Тревога закончилась, ракета, ну, то есть ты понимаешь, да, либо нет тревоги, ракета летит, то есть такое. По-скотски, -по как, как, как крысы они поступать будут. В принципе, это произошло, потом новости начали писать. Но карта кольца в данном случае означает, как четверка, четверка пентаклей по Таро э, со всех сторон. Кольцо. То есть они ракетами как обстреливают сейчас, вот так вот. Тупо кольцо, поняла, берут, делают просто. я не знаю, что это за тактики у них такие. Ну. Но... Да, да. все все на месяц дуже ймовірне сценарий, я так понимаю. Ну, смотри, по игральным, по игральным картам десятка пиковая, эту спиковую все равно падает по обстрелам. По второго тоже плохо. Ну, давай Полинорман еще посмотрю. Покажите мне июль. Опасности обстрелов. Насколько плохо все будет. Покажите карты. Украина. Карта книги, всадник. Смотри, карта крыс. Э -э, карта книги. Уже говорится о том, что много будет попаданий это универы, библиотеки, и так далее. То есть мне, когда я делала прогноз на своем канале, падало, что-то связано с украинскими, вот этими всякими, ну, украинские эти, как они называются, памятки. Понял? Mm -hmm. И потом, когда полетела по Западной Украине, я так сижу и думаю: блин, а оно же реально связано? Все, там же наша культура, по сути, Западная Украина. То есть вот что понял, показывают и карта всадника, и карта крыс. То есть карта всадника говорит про дороги, дороги, перекрестки, мосты и так далее. Все, почему идет движение такое? этот карта всад трассы и так далее. Карта крыс вот. Да, то есть сейчас ему верно снова так, дети так, так, так. карта ребенка, дети. Ну то есть ничего не меняется, да? У нас карта сердца, ключ. Ключ, гора. Кстати, я думаю, что по Западной Украине Україні опять карта горы. видишь випала карта гори. Знову Западная Україна будет страдать в июле. о ага. Напружений місяць обіцяє бути. Ой, да не знаю.